Николай Алексеевич Некрасов. Железная дорога. Славная осень, здоровый, ядреный, воздух усталый, силу бодрит. Лед неокрешный на речке студенной, словно как тающий сахар лежит. Около леса, как в мягкой постели, выспаться можно, покой и простор. Листья поблекнуть еще не успели, желтые и свежие лежат, как ковер. Славная осень, морозные ночи, ясные и тихие дни. Нет безобразия и в природе, и ночи, и моховые болота, и пни. Все хорошо под сиянием лунным, всюду родимую Русь узнаю. Быстро лечу я по рельсам чугунным, думаю, думу свою. Добрый папаша, к чему в обаянии умного Ваню держать? Вы мне позвольте при лунном сиянии правду ему показать. Труд этот, Ваня, был страшно громаден, не по плечу одному. В мире есть царь, этот царь беспощаден, голод назовем название ему. Водит он армии в море судами, правит в артели, загоняет людей. Ходит за плугом, стоит за плечами каменотесов скачей. Он-то согнал людей массы народные, многие в страшной борьбе. В жизни воззвав эти дебри бесплодные, гроб обрели здесь себе. Прямо дороженка, насыпи узкие, столбики, рельсы, мосты. А по бокам-то все косточки русские, сколько их. Ванечка, знаешь ли ты? Ну, мы восклицания послышались грозные, топот и скрежет зубов. Тень набежала на стекла морозные. Что там? Толпа мертвецов. То обгоняет дорогу чугунную, то сторонами бегут. Слышишь ли ты пение в ночь эту лунную? Любо нам видят свой труд. Мы, надрываясь под зноем, под холодом, с вечной согнутой спиной, жили в землянках, боролись с голодом, мерзли и мокли, болели цингой. Грабили нас грамотеи десятники, цикло начальство давила нужда. Все перетерпели мы, божики, ратники, мирные дети труда. Братья, вы нашли плоды, пожинаете, нам же в земле истлевать суждено. Все ли нас, бедных, добрым понимаете, или забыли давно? Не ужасайся их пения дикого, волкова с матушки, Волги с Оки, с разных концов государства великого. Это все братья твои, мужики. Стыдно робеть, закрывается перчаткой. Ты уж не маленький, волосом рус. Видишь, стоит изможден лихорадкой, высокорослый, больной белорус. Губы бескворные, веки упавшие, язва на тощих руках, вечно в воде по колено стоявшие, ноги опухли, колтун в волосах, и мою грудь, что на заступ старательно, изо дня в день налегала весь век. Ты приглядись к нему, Ваня, внимательно. Трудно свой хлеб добывал человек, не разогнул свою спину горбатую. Он и теперь еще тупо молчит, и механически ржавой лопатою мерзлую землю долбит. Эту привычку к труду благородную нам бы не худо с тобой перенять. Благослови же работу народную и научись мужика уважать. Да не робей за отчизну любезную. Вынес достаточно русский народ, вынес и эту дорогу железную, вынесет все, что Господь не пошлет. Вынесет все и в широкую ясную грудью дорогу положить себе. Жаль только жить в эту пару прекрасную, уж не перейдется ни мне, ни тебе. В эту минуту цветок, оглушающий тельный, вязгнул, и исчезла толпа мертвецов. Видел папаша я сон удивительный. Ваня сказал, 1005 мужиков, русских племен и пород передравители вдруг появились, и он мне сказал, вот они наши дороги. Стоили заход, готал генерал. Был я недавно в стенах Ватикана,
по Колизею 2 ночи бродил. Видел я в Вене святого Стефана, что же все это народ сотворил. Вы извините мне смех, это детский логика ваша немножко дикая, или для вас Аполлон Бельведерских хуже печенько Гошка. Вот ваш народ, эти термы и бани, чудо искусства он все растаскал. Я говорю не для вас, а для Вани, но генерал возражать не давал. Ваш славянин, англосакс и германец, не создавать, а разрушать мастера. Варвары, дикое скопище пьяниц. Впрочем, Ванюшей заняться пора. Знаете, зрелищем смерти, печали, детское сердце грешно возмущать. Вы бы ребенку теперь показали светлую сторону, рад показать. Слушай, мой милый, труды роковые, кончено немец уж рельсы кладет. Мертвые в землю зарыты, больные, скрыты в землянках рабочий народ. Тесной гурьбой у конторы собрался, крепко затылки чесали они. Каждый подрядчику должен остался, стали в копейку прогульные дни. Все заносили десятника в книжку, брали ли на баню, лежал ли больной. Может, и есть тут терпирича лишку. Да вот, поди ты, махнули рукой. В синем кафтане почтенном лобазник, толстый, персадистый, красный как медь. Едет подрядчик по линии в праздник, едет работу свои посмотреть. Праздный народ, расступается чинно, подтирает крупчина с лица и говорит, подбочинясь скотинно: ладно, нечто, молодца, молодца. С Богом теперь по домам поздравляю, шапки долой, коли я говорю, бочку рабочим вина выставляю и недоимку дарю. Кто-то «Ура!» закричал, подхватили. Громче, дружнее, протяжнее, глядь, с песни десятники бочку катили. Тут и ленивый не мог устоять. Выпряг народ лошадей и купчину. С криком «Ура!» по дороге помчал. Кажется, трудно от родней картину нарисовать, генерал.